С розетки, блядь, дует, сука, ветер, нахуй. Что за нахуй? Я думаю, что за нахуй шумит? Думал сначала, блядь, блок питания, нахуй, при нагрузке начинает ускоряться. Думаю, ну, блядь, нихуя какой грамотный блок питания. Нагрузка идет, он ускоряется, блядь, респект, уважуха. Ща комп выключил. И понимаю, что, блядь, нихуя это не блок питания, блядь. А шумит, нахуй,